Ух, ебать. Нифига себе, машина взорвалась. Чапаева 3, тут прям на этом везде, на прибрежке. На развороте ехал, взорвался, все. То ли подложили бомбу, то ли что. Джип Тойота. Все подушки сработали внутри. Здравствуйте. Здравствуйте. Ух ты! Успел. А если плот бы вошел сейчас? А если плот бы вошел? Ты думай тоже. Что ты сказал? Что ты сказал? Аккуратнее, ребят, езжайте, ваша безопасность в первую очередь. Я спокойно поеду. Я спокойно. Он возмущается сюда. Ебанулся. Бля, пацаны! Тормоза сказали, пацаны! А, бля! А, бля! По телефону позову его. А ну давай, бабушка хочет познакомиться. Дедушка хочет познакомиться, бабушка. Конечно, что не дело тоже. Колечка, Колечка, назад бери, Коля. Бери, Коля, назад, Коля. Столб упал, Колечка. Вижу. Давай, пусть оттуда проезжай, Коля.
Горит, горит, машина моя сразу бился. Не, живо. Помогите. Так, Колечка, езжай, Коля, езжай. Помочь. Коля, не надо, Коль, давай Да проедем. ну, подождите. Коль, подальше тогда машину, чтобы не это, столб другой, чтобы не упал. Коля, Да не упадет другой. давай в середину сюда, Коля. Да все. Коля, столб, чтобы не упал. Да, слушай. Oh, yes, it's on fire! Hell no, we got dirt. What do you need a fire extinguisher for? Dude, that was probably a head gasket. Did you get that on video? Dude, did you get that?